Лес Победы теперь и в Коле. В рамках всероссийской акции в регионе продолжается высадка деревьев в память о погибших в Великую Отечественную. На посадку деревьев в городе, который в этом году отметит большой юбилей – 450 лет, вышли представители Совета депутатов, администрации, управляющих компаний и сами жители. Место под посадку выбирали тщательно, остановились на территории станции Кола. На месте снесенных ветхих домов теперь будут расти десятки лиственниц, рябин и кустов черемухи. Станция Кола выбрана не случайно. То есть это забытый микрорайон города Кола, и мы решили на него обратить внимание и сделать такой подарок жителям. Ну, теперь надеемся на гражданскую сознательность жителей, чтобы они все это сохранили и сберегли.